Нож! Он идет, он сейчас нападет на тебя! Так, ребят! Алло, вы меня слышите, ребят? Да! Артем, беги! Я попробую с ним договориться! Да он же опасен! Да тихо, все, вот, я ставлю лимонад, успокойся! Все, давай я тебе заплачу, если что! Я думаю, деньги его не интересуют, Артем, он явно не за этим здесь! Ладно, я попытаюсь пока что отходить подальше! Он за тобой, беги! Беги, Артем, срочно беги! У него же нож! Все, Артем, наконец-таки побежал от него! Беги быстрее, мы отсюда уедем! Да куда он бежит, блин? Надо его на тачке там встречать срочно! Он через забор лезет! Надеюсь, это ему поможет! Ребята, алло! Алло! Беги быстрее! Артем, ты все дальше от тачки! Ну успокойся ты! Он обратно полез! Артем, давай! Ты должен убежать от него! Ты же практически справился! Ты лимонад-то хоть купил у него или нет? Лимонад не купил! Ты ж пропадешь, как и все, блин! Ребята, он прям за мной бежит! Давай сваливай быстрее! Возможно, клон как раз-таки похищает тех, кто не оплачивает лимонад, который взял на прилавке! Капец, он быстрый, блин, Артем, аккуратно! Изо всех сил спасайся! Не-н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 е! Не останавливайся только! Ё-моё, ребят, он прям меня преследует! Артем, не останавливайся, беги срочно! Да я пытаюсь от него убежать! Спрячься, пожалуйста! В кусты ныряй! Все, он вроде отстает потихоньку, да, в кустах реально! Ребят, где вы? Вы его видите? Да! Он с другой стороны! Да с какой с другой стороны-то? Тихо. Нифига, Артем реально прячется нормально, а клоун его и найти не может. Артем, обратно! Тебе нужно выбираться оттуда. Он не может понять, куда ты пропал. Я попробую с другой стороны обойти. Давай аккуратно. Он реально его обходит со спины. Артем спасся, походу. Ребят, я за машиной спрятался. Молодец, он в кусты, он из кустов обратно выходит, аккуратно. Так, кажется, он меня заметил, заново. Беги, реально, он за тобой бежит, прямо за тобой. Прыгни в машину соседнюю. Блин, даже люди не останавливаются. Всем вокруг все равно кому. Так, Артем, аккуратно. А, он упал. Нет, Артем, вставай. Так, да я встаю. Красавчик, хорош. Ребята, я бегу, где много машин. Может, получится от него спрятаться. Может, прохожих подключишь, Артем? Там же люди. За людьми прячься. Да что ты, кажется, никто мне помогать не хочет, Сафик. Я вижу, Артем вроде нормально, вроде прячется. Я пригнулся, я не знаю, где он, за какой машиной. Он рядом с тобой, Артем, беги, убегай. Сейчас, пройду, тихо, он меня не видит. Да, он вроде потерял твой след. Я сейчас за большой черной машиной. Меня видно? Он подходит к черной машине. Он к ней подходит прямо, Артем. Давайте я попробую до вас добежать как-нибудь. Давай, попробуй. Только я не понимаю, где ты. Вон к теклу он подходит потихоньку, но пока не спеши выбегать. Беги, сваливай, давай. Да ё-моё, где ваша машина-то? Вон, Артем, мы тебя видим. Ой-ой-ой, тут открылось что-то. Блин, да как ты упал? Вставай! У него очки выпали, нет, быстрее, Артем! Что с тобой что-то делать? Он его за ногу хватил! Нет, быстрее прыгай в тачку! Давай, прыгай! Нет! У него нож прям в руке! Тихо, не царапай тачку! Сафик, мы можем посадить дрон в любом другом месте, вдруг он стекло от машины разобьет! Японский бог, что делать? Ты точно забил тачку-то! Ребята, он прям всю машину обходит! Вот, смотрите, а! Именно этот клоун и продает этот лимонад, а потом накидывается на людей! Блин, смотри, он угрожающий прям! Так, Сафик, давай поехали, серьезно, Сафик! Нам надо как поехать-то, а что с дроном-то делать? Да пофиг на дрон, потом посадим. Ё-моё. Тихо, Сафик, можно подснять? Так, он за машиной. Да он не сможет машину-то догнать. Всё, давай, газуй, Сафик, газуй. Уходим от него. Я туда больше сам вообще не ногой. Поехали к этому ларьку, уже покончим с этим, пока клоун на парковке. Давай. Мы его хорошо развели сейчас. Главное, чтобы он не успел добежать, этот клоун, сюда. Ребята, с этим надо покончить. Ты что собрался делать? Артем! Сейчас я положу этому конец! Блин, ну там же... Так, тихо! Нет, закрывай дверь! Сань, ты точно закрыл тачку? Да, я все закрыл! Надо сваливать! Артем, ты разбил банку! Все! Да. С ним покончено! Еще голову ударился! Давай!